Belarusian President Alexander Lukashenko will pay a state visit to China from Tuesday to Thursday. In an interview with Xinhua ahead of the visit, Lukashenko said he had the warmest and kindest memories from his first visit to China. У меня самые теплые, самые добрые воспоминания 25-летней давности, даже больше, чем 25 лет, о моем первом визите и знакомство с Китаем, а также This year marks the 31st anniversary of China-Belarus diplomatic relations, which have been continuously strengthened and upgraded, with solid progress in all-round cooperation through these years. Lukashenko has high hopes for his upcoming visit to China. Здесь и личное, и государственное, и моя история президентства моего, они теснейшим образом связаны с Китаем. Я много раз бывал в Китае, буду рад посетить в очередной раз в ближайшие дни Китайскую Народную Республику и встретиться с руководством Китайской Народной Республики, прежде всего с моим давним другом Си Цзиньпином. Это очень умный, мудрый, креативный человек, современный человек. Lukashenko said Belarus had drawn on China's experience, primarily that regarding special economic zones. Исходя из этого опыта, мы создали несколько точек свободных экономических зон, в том числе Великий Камень. Мы даже дальше пошли, чем тогда Китай организовывал свободные экономические зоны в плане правовом, налоговом и так далее. Но в основе лежал опыт Китая. The industrial park mentioned by Lukashenko is the largest project to attract investment in Belarus and a landmark cooperation project within the Belt and Road framework. According to official figures from Belarus, the net profit of the enterprises of the industrial park totals 34.1 million Belarusian rubles in 2022, up by 144% from the previous year.